осколки, те, про которые я говорил, что осколки вверх идут. Вот они. Идите, идите в да, Видите, да. Скажите, по да, да, с камерой, да, да, всем ты, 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 что Видите, осколки пуля когда попадает в бронепластину и остальной сердечник крошится на мельчайший элемент и, и вот эти вот элементы и вот эти вот элементы они уходят с высокой очень скоростью и воротник как раз нужен для того чтобы защитить от этих коричневых осколок Стреляли да. из автомата АК-74 Пулей 7 м 10 Это о, пуля да. ТУСовская Так называемая С термоупрочненным сердечником То есть повышенной пробиваемости пуля Бронежилет Для того, чтобы вы Сняли Вот шильдик есть Поверните назад. назад Сейчас, сейчас Комсар М3 1-4 Вторая цифра обозначает Класс защиты мягкой части И третья цифра обозначает Класс защиты бронепластины Сколько таких у нас? Чего? Ну уже тысяч штук уже передано Войскам официально абсолютно Что с, значит, что с пластиной? Вообще нет никаких комплексов? Пожалуйста, иди. фотографируйте <танавливает> а, а вот блестя, блестя, блестя. А, блестя. Теперь повернитесь в по одну сторону и в другую. другую. Очень медленно. Но и вот так постойте. Еще чуть-чуть обратно. Вот так вот задержитесь, пожалуйста. Спасибо большое. еще раз можете повернуться. Рассказывайте, рассказывайте. Что тут рассказывать? Что, тут рассказывать? Что?